Всем привет, ребята, и это Артем, даже фермер Артем. Сегодня я снимаю моя новая игра Мотор Депот. Багато слов, кто ее знает. Но сегодня, пожалуйста, сетевую. Извините, заболел. Так. Взлом какая-то. Надо подумать. Так, и потом покажу. Заходим. Ой, я слушаю, играл, короче. Это звук-то звуковать. Вообще звук. Ну что да. Так, себе. А не, застряли. Так, ой-ой-ой-ой-ой. Не появилась машина. Надо вернуться нормально. Давайте все так. Ай-яй-яй-яй. Погнали. Сейчас работает. Смотрите. Вот сколько они были. Ты хочешь, чтобы я отдал денег? Ну, по посидел коммента. Потом я договорюсь когда-то на каком сервере. Я дам хорошо, на штуку хватит. Я просто протестировал взломочку. Я ж не буду, это почти. Открыл все. Ну, то есть, как ребята. Теперь помощи туда. Что? Все купил. Я только выбрать себе его. Да, ну. После дрова. Зимой. Зимой, да. Его контрабанда. Шел по свету. Сейчас все.
что я люблю туда дополнительная вещь. Все по красоте, все по красоте. Все по красоте. Все, погнали. Так. Ой, что там ребята заиграли. Мы едем со синим всего на дискотеку. Синим всего на дискотеку. Та-та-та-та-та-та-та. Во, какая бы я свет. Едем со синим всего на дискотеку. На поиграть. О, да, блин, глюки, лагай. Ой. Короче, наверное, пора заканчивать, ребята. Наверное. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. А мы прощаемся. Всем удачи, всем пока.